Чарская, при любому зарете. Сестрица, дайте пить, мне что-то жжет в груди. Я знаю, это смерть. Не надо утешений, что молод я, и жизнь все впереди. Кто это говорит? Сестрица, без сомнений, я жить хочу. Зачем напрасно лгать? О, 20 лет жизнь кажется прекрасной. О, 20 лет жизнь — это благодать. Но я умру. Я ранен ведь опасно. Я помню, ночь была, бродили мы в лесу, добрались в темноте до топкого болота. Вдруг видел светлую, как солнце, полосу прожектора. И затаилась рота. И ожил лес, ружейной трескотней наполнилась мгновенно вся дубрава. Мне душно, больно. Пить, о боже, боже мой, как будто в грудь влета клокочущая лава. Я помню, как сквозь сон большой отряд мадьяр, они как демоны внезапно налетели. Мы бились храбро все, хоть было много их, разбили, одолели. Я помню, как один со знаменем в руках и саблей наголо стоял, как изваяние. Я ринулся к нему, презрев опасный страх. И враг упал без крика, без стенания. Я знамя выхватил, но тотчас был сражен, как будто саблей наверх, не знаю. Потом смешалось все, какой-то шум и звон, огонь в груди. И вот я умираю, но в сердце благостно. Хоть умираю я, хоть грудь моя вся полумем объята, о, Родина, любимая моя, я честно выполню свой скромный долг солдата.